Девчонки, всем привет! В сегодняшнем видео хочу вам рассказать о чудо-пудре для лица. Это вот такая вот у нас есть СОС очищающая пудра для лица. Сейчас попробую вам сфокусировать. Такая вот на первый взгляд миниатюрная баночка, но не пугайтесь, потому что этого средства хватает на очень-очень долго, потому что экономичное хватает прям вот, намного. Расход у нее максимально минимальный, тавтология такая, игра слов, максимально минимальный, вот, и действительно это вот как бы товар, который производит на тебя определенное впечатление, то есть это не то, чем ты пользуешься в повседневной жизни каждый день, там, молочком для умывания, тоником для лица, каким-то кремом, а это какое-то такое волшебное, невероятное средство. И чем оно волшебное, и чем оно невероятное? Это, знаете, вот наша пудра, она аналог известной, мне кто-то называл, приводил в пример фирму, у которых есть точно такая же пудра для умывания, для лица, и она стоит около 2000 рублей. Если я не ошибаюсь, то у нее название Канеба. Я могу ошибаться. Я даже недавно, кстати, у блогера слышала, у одного нашего местного, но я что-то не запомнила. То есть это такие вот треугольнички были, и эта пудра высыпается, и ты моешь лицо. Я в конце видео вам сниму вот эту всю красоту, которая накрасилась с лица, и покажу вам, как эта пудра работает в действии, как она выглядит. Это некий такой порошочек. Кстати, ее нужно держать подальше от воды где-нибудь, чтобы она не набухла, не разбухла, чтобы дырочки не закоксовались. Вот, но я ее храню в шкафчике, потому что пользуюсь я ею не часто, скажем так, потому что она больше все-таки подойдет обладательницам жирной кожи, а у меня комбинированная кожа. Как она работает, то есть как ее пользуются? Берете немножко на руку, либо, допустим, мочите, желательно лучше смочить руку, и потом наносите пудру и массирующими движениями на уже очищенное лицо от косметики, от тонального средства. То есть предварительно моетесь там молочком, гелем для умывания, мицелляркой, как вы привыкли это делать, потом смываете это очищающее средство, и потом уже вот этой пудрой полируете лицо. В составе ее содержится салициловая кислота, алоэ вера, комплекс еще полезных ухаживающих компонентов. За счет того, что здесь есть кислоты, она отлично до скрипа вымывает у вас лицо. Очень многие отмечали в комментариях, не в комментариях, а в отзывах к этому продукту, что лицо действительно очищается до скрипа, сужаются поры, убираются черные точки, вычищается содержимое пор, если пользоваться регулярно, как написано на сайте, 2-3 раза в неделю. Но это лучше для тех, у кого жирная кожа, потому что если у вас сухая кожа, либо комбинированная, как у меня, для меня 3 раза было бы многовато, то есть я бы пересушивала кожу. И при всем при этом она не очень сильно пересушивает кожу, потому что вот все те средства, похожие на это, они все-таки подсушивают кожу. За счет того, что здесь содержится экстракт алоэ вера, то действие смягчается салициловой кислоты. Да, после использования нужно будет что-то увлажняющее, какой-то крем обязательно нанести, но вы в любом случае пользуетесь кремом там, вечером, утром. Делаю я процедуру эту, кстати, вечером. Смываю тон и уже полирую лицо. Но вот за счет того, что здесь содержится алоэ вера, все-таки нет ощущения излишней какой-то стянутости, хотя увлажнение в любом случае потребуется после этой пудры. Но эффект просто колоссальный. У вас настолько чистое лицо, настолько гладкое становится и настолько вот, прям действительно до скрипа. Вот кому нравится умываться до скрипа, вы будете в полнейшем восторге. Плюс ко всему, как я еще раз повторюсь, это аналог очень дорогой пудры для лица, известный, а разницы вообще никакой нету. Объем у нее здесь 10 грамм получается. И стоит она там без скидки 300 рублей с чем-то, то есть цена варьируется в зависимости из каталога в каталог, различные акции бывают, а со скидкой консультанта получается дешевле. Поэтому ссылочку я вам оставлю внизу в инфобоксе к этому видео, переходите, заполняйте форму там определенную, и таким образом у вас будет скидка 20% на всю продукцию. Распространять при этом не обязательно, можете просто заказывать для себя и получать в офисе своего города, если у вас есть таковой пункт выдачи. Если нет, то можно оформить через почтовую доставку. Ну и все, и давайте дальше посмотрим, как же я ею пользуюсь.
Я вам пообещала, что я сниму, как я буду умываться, но это слегка проблематично, не установив камеру на штатив. Но и все равно вы эффект так не почувствуете, как если бы вы это проделали на своем лице. Пудра вот таким вот образом выглядит, видите, она такого желтоватого цвета. Обычная пудра, ее немножко нужно намочить водой, скажем так. Как это чуть-чуть сделать, я не знаю, ну вот. То есть она не пенится, хоть и написано пудра для умывания, но это не как таковая вот пудра. Я это уже без вас буду делать. Вот она чуть-чуть прям пенится. Я знаю, что кто-то, видите, пеночка чуть беленькая выделяется. Я знаю, что кто-то из блогеров ее рекомендовал. Ну, не ее рекомендовал, а что-то похожее. То есть вот эта вот пудра такая для умывания, которая реально хорошо полирует лицо. Но это действительно аналог, вот наша фаберличная, очень хороший аналог. То есть, ну, один в один. Они все состоят из одного и того же компонента. Работает точно так же, как и в любой другой вы возьмете фирме с таким же составом, только это будет в несколько раз дороже. Вот, я сейчас уже без вас все это буду делать, смывать и глаза, потому что я до сих пор не смыла. Я умылась предварительно вот этой пенкой нашей для умывания, Реноваж. Потом я... обязательно я сейчас умываюсь, я специально положила. У нас, вы знаете, есть вот такие вот наборчики, но он у меня сначала пользовался активно, потом, когда я его перестала выкладывать на какую-то поверхность в зоне видимости, я перестала им пользоваться. Сейчас опять его возобновила, я прям специально его сюда кладу и каждый вечер умываюсь. И умываюсь я вот этой пеночкой и вот этим вот штучкой, ну вот этим нашим наборчиком. 92,61 у него артикул. Либо, допустим, утром, если я иногда хочу пропилинговать лицо мягко, то вот этот вот очищающий пилинг-мусс и вот эта вот щеточка. Мне больше всего из набора нравится как раз именно вот эта вот насадочка. Она мягче всего работает по коже, потому что вот другая такая, как щеточка розово-белая, дальше с ворсинками, она мне царапает лицо. Мне лицо гиперчувствительное, и мне она не совсем подходит. А вот это идеально. Она мало того, что и промывает хорошо лицо, массирует, ну, не промывает, а очищает лицо, да, но еще и массаж делает лицо, и прям я замечаю видимый, не то чтобы лифтинг эффект, но вот я промассировала, я прям чувствую, как у меня качество кожи улучшилось, то есть тургор появилась, настолько классно работает вот именно вот эта конкретная насадка. Все, дальше буду умываться, я с вами прощаюсь уже, спокойной ночи, если кто-то смотрит на ночь это видео, хотя я в 6 часов выкладываю обычно, и всем пока-пока.